собственно, тоже что-то не подходит. Но Кремль по раскладу ведет свою хитрую, как всегда, игру, попытка обхитрить всех. Ну, типа он умнее всех, хитрой многоходовочкой. Но, к сожалению, мы можем пойти на какие-то неприемлемые, мы еще раньше об этом говорили, неприемлемые условия для нас, но оно все равно потом Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі. Поговоримо плюс з вами. Я, Альона Захарченко, і до нас доєднується Олена Бюн. Вітаю вас, пані Олена. Вітаю 19 листопада записуємо дане інтерв'ю, і на превеликий жаль, ця ніч була жахливою, з жахливими нестерпними наслідками співчуття усім, хто зазнав втрати цієї ночі. Бережіть себе, бережіть себе і терпіння всім тим, хто хто постраждав. Тому зараз питання, перше, буде стосуватися цієї події. Чи зараз ворог обрав цілю безпосередньо Захід України, чи буде повторення подібних ударів? Ну, там воно по розкладам було, що вони збираються бити на запад України. Западу України. Ну, у них какой-то свой план, то есть Запад, центр, вот в таком плане. Ну то просто, всю, Да, чередовать. Да. То что они не оставят, допустим, Запад, это однозначно. Украина. То есть на ближайшее время вот опять нам надо ждать сейчас атаки. Я думаю, что это центральный регион, и вот там идет опасность. Ну, во всяком случае, опасность остается очень высокая, потому что по раскладам они сейчас, видите, к сожалению, Тернополь ну, недели две висела над ним десятка мечей, это было давненько уже, давненько. Ну вот, к сожалению, Программа. Ну он, видите, что Харьков, Днепр постоянно, да, Запорожье, да. ну это ну, же без конца, суммы перечислять. Одесса, это такой метод давления сейчас. Психологічний метод давлення, прийдеться на наше условия. Є а, ці. Дійсно, житлові будинки, чи це все ж таки випадкові удари? Сейчас Окрім критичної інфраструктури, якого не теж треба безпосередньо атакувати? Цілівий сильний житловий так, видите, да, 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 Карта Росії, да, там, де люди. Видите, мамочки, дети тут. Еще, кстати, сегодня вот это 19 число, я сегодня у одного астролога услышала, что это самое такое, самый плохой день в году. Какой-то mm -hmm. там дьявольский какой-то день. Что-то там по Там и О... 19 листопада, Да, месяца. да, да. Именно вот этот день. Самый плохой день в году. Я так понимаю, что целенаправленно били, потому что по раскладам было, что им нужны жертвы. Да, обряды они делают, жертвоприношения. Поэтому mm. тоже сегодня, завтра очень, ну вот, ближайшее прям вот время, включая выходные, предельное внимание, потому что ну, не отцепится. Правда. Тут хочеться розуміти, якою буде відповідь а, партнерів. Чи буде взагалі вона, чи знову це просто буде занепокоєння? На цей обстріл западу України і на низку обстрілів, які щоденно відбуваються, але розуміємо, що сьогодні почують про цей обстріл багато хто, чи буде відповідь і реакція належна? Реакція партнеру на обстріл України. реакция партнеров. Ну, смотрите, в плане того, что там помощь, вот что-то такое, да, оно, они действительно дают. В плане защиты, тоже я вот делала расклад на 10 дней, на ближайшие, тоже там решаются вопросы. Ну от В такому плані в емоціональному емоції, висказування ну, як всегда. І йде робота для того, щоб була допомога Україні. Знаємо, що сьогодні Зеленський є в Туреччині, теж в нього низка перемовин там планується, чи буде підніматися тема цих обстрілів жертв і, можливо, ще більше. Посприяють допомозі Україні, нададуть необхідне для того, щоб Україна могла захищатися, можливо, навіть і наступати. Ну там з Уїткофом у нього встреча. Ну, я читала, так, що він, в нього із Ердоганом, і з Віткофом. Вроді як, я не знаю, як на сьогоднішній момент, але з утра, вроді як, що тут не прилетів, може, вже прилетів з США. что-то там такое. Хорошо, давайте спросим. То, что... Ну, я смотрела, там, да, там... Сейчас посмотрим. Зеленские в Турции сегодня. Зеленские Турции. Что обсуждается в Ну, здесь тоже зайдет речь о помощи. От, если ми там говоримо за Ердогана, в такому плане, да, тут достаточно хороша помощь, ми не будемо її То тобто, так, да, тут вони й договоряться. Непонятно, що це з этим суїтропотом. А от якраз сьогодні з'явилася інформація, що США, Віков безпосередньо веде таємні перемовини з Росією щодо врегулювання конфлікту. Тому хочеться розуміти, чи на, на чій стороні США взагалі чи більше дослухаються до Росії і до її вимог, плануючи це врегулювання? Чи все ж таки США більше тисне на Росію і, можливо, застосовує власні козирі, щоб Росія пішла на умови, які висуває Америка? Я перед вами випустила розклад. Ну, там, конечно, перекручена информация, что это таемные переговоры, mm -hmm. но такие разговоры, да. То есть, во всяком случае, у США, да, есть какой-то план, скорее всего, он действительно из 28 пунктов, и там, я бы сказала, не учитываются особые интересы Украины, ну, то есть где-то наполовину, да. Ну, то есть из какие-то какие пункты нам категорически уж точно не подходят. То же самое, как и Кремлю, собственно, тоже что-то не подходит. Но Кремль по раскладу ведет свою хитрую, как всегда, игру, попытка обхитрить всех. Ну, типа он умнее всех, хитрой многоходовочкой. Но, к сожалению, мы можем пойти на какие-то неприемлемые, мы еще раньше об этом говорили, неприемлемые условия для нас, но оно все равно потом переигрывается в другую сторону. Там учитываются, чьи интересы, глобальные интересы учитываются. Вот Четко глобальные интересы. Надо останавливать, да, как там называют они конфликт, угу. когда в комментариях. К сожалению, да, когда идет война, ну, когда каждый день гибнут люди, сегодняшний пример Тернополь, Харьков тоже пострадал. Ну, а для них это всего лишь, понимаете, локальный конфликт. конфликт локальный конфликт. Вот циничность. В чем глобального мышления, ну, вот те, кто стоит за всем этим. Знаєте, перед нашим інтерв'ю якраз прочитала про те, що в Білому домі очікують до кінця місяця, а можливо навіть тижня, що всі погодяться на рамки для припинення що всі сторони погодяться на рамки для припинення цього конфлікту. Можливо, все ж таки застосовують власні важелі впливу на обидві країни, і тоді ключове, чи дійсно доведеться погодитись. Ви вже сказали, що Україна готова, а чи Росія готова погодитись і дотримуватись своїх домовленостей? А по перше я одразу говорю, Росія не буде. Якщо у нас будет по лінії розграничення, як как би бы, да, як всегда, що вони будуть вести свою подлу і хитру стратегію. Потому что по итогу смотришь, у России одно, одна цель, да? У нее цель сейчас вроде показаться такой хорошей, чтобы с нее сняли санкции частично. Главное, они наложили новые. Главное, набраться сил и опять все по новой. То есть у них остается в плане так же, как Украина в целом, да, как другие страны и Европа. Это правда. Все тянуть к себе, захват новых территорий. Только уже по-хитрому это вести. Ну, давайте устроить вот это, э, то, что, что у американцев там мирный договор 28-го. Точно так же, смотрите. Э, тоже частично России, вот, вот там на Украину другие карты выпадали, тоже частично нет. Но она вынуждена согласиться, потому что, опять же, она считает, что ну, я там пропетляю каким-то хитрым образом. А что может это привести до того, что до конца года будет прекращение обстрелов на территории? Ну, судя по всему, к этому идет, чтобы остановить. Потому что по раскладу был, что есть маленький шанс, чтобы остановить вот это все. Это, исходя из этого мирного договора. Там праздник выпадал. Ну это Рождество может быть, да? 25 декабря. Может быть начало года. До конца 2025 года. Ну реально а, становятся обстрелы Украины. Остановятся обстрелы Кремлю сейчас невыгодна остановка. Э, невыгодна остановка, потому что у них там этот чертовый транзит власти, который никак не закончится. И еще там у меня в раскладе было, что ну, из всех вот э, моментов, да, э, то, что нам не подходит, э, это то, что могут пойти там то, что некоторые кремлевская власть, вот особенно в обновленном виде, которая вот собирается, да, там смена власти, и они хотят уйти от ответственности, да, избежать ответственности за все. Но по раскладу оно все равно, и раньше карты показывали что все равно как бы громкие судебные разбирательства будут. Но зараза некоторые могут избежать, да, некоторые могут уехать, скрыться, но все равно как бы небесная кара их найдет. Дело в том, что они вот им невыгодно. Невыгодно, и здесь карта выбора, как оно все пойдет. То есть видите, они хотят еще на протяжении какого-то времени, на протяжении, да, если мы там спросили, чтобы были обстрелы, чтобы были жертвы. Вот именно жертвы нужны угу. Ну, плюс еще туда же, если мы говорим, положить там, что там нам, ну, все, что можно, да, чтобы там склады, энергосистемы и прочее, прочее, предприятия и все такое. Ну как, есть шанс, что обстрелы до конца Есть шанс, что обстрелы до конца 2020 года? Но опять же, тут э, какой-то хитрый ход со стороны кремлевской власти. Ну, давайте так, Мали остается здесь, обстрелы все равно здесь показаны. Я понимаю, что если мы спрашиваем, может быть, мы неправильно спрашиваем, потому что если мы даже остановиться по линии разграничения, да, они все равно, как бы по линии разграничения, они все равно будут обстреливать. Ну, где-то там mm -hmm. что-то они будут. Они же так не. Они будут провоцировать. Буде маленький шанс є, опять же, покажу маленький шанс, що вот карта праздника либо до, ліба послі, ну что такое, очень такої шатка. Чи може це означати, що зараз якраз таки до цього періоду, коли є ймовірність припинення обстрілів, скажімо так, от більш мирної території України, де не ведуться наступальні дії з боку ворога? Що зараз саме Росія використає якомога більше ресурсу, які є на сьогоднішній день, для того, щоб максимально нанести шкоди Україні? Это правда. Це правда, до конца ноября і ще тут якісь вот прямо неблагоприятні моменти, тут ну з точки зору астрології. Тут еще как можно больше, да, шкоды нанести. Еще плюс это опять давление, давление очередное, да, как я сказала, чтобы Украина пошла на те уступки, которые хочет Кремль. Ну, то есть достаточно опасные моменты до конца ноября жестко. Ну, мы видим, да, как они жестко угу. это делают, к сожалению. Давайте зараз хочеться поговорити про щось більш приємніше, чи відбудуться обміни полоненими, тому що знаємо, що домовленості відбувалися, і вже зараз з'являється інформація, що ніби дійшли до якогось рішення, чи можемо очікувати. Ну, це поверення. правда, чи? я сумніва, поки там не будуть обміни, вони необхідними. <плес> Все одно вони вставляють палки в колеса. Ну, смотрите, опять же, туда, ближе, конец, начала, вот туда куда-то. Ну, идет. Идет. Вот все равно они, все равно они как бы тянут время искусственно. Ну, и будут. Вот здесь вот какой раз, да, падает карта Зеленского и башня. То есть опасность центра Киева идет, уже говорила. Опасность дамбом идет. Центр ну, центр Києва, зрозуміло, да, где урядовий квартал, опасність дамбам йде, ну тобто опасність енергосіспімам А, Чи можемо все ж дочекатися глобальних змін в українському уряді? Мова не про одного двох міністрів і далі зам'яли, а про те, що дійсно зараз буде перегляд всіх цих справ і масові звільнення і заміна. наших министров, их заступников и всех, кто занимает высокие посады в уряде украинскому. Массовое выделение на прям Прямо, чтобы она была массовое выделение на Чтобы массово я не видела. Вот, не вижу, в смысле, правильно сказать. Не вижу здесь тупик. Ну, тут как бы, тут попытка, знаете, будет вот, там новые есть, да, у нас министры или вот что-то, да, или каких-то министров могут поменять. Mm -hmm. Вот по первым картам, то они будут показывать какую-то, ну, такую работу, активную работу, что вроде они так хорошо работают, активно, на благо Украины, но это пока, только вначале, потом все как всегда. По Пока скандал не вщухнет, ну, да, да, да. проявить эту дьяльность активно. Шкода, расхвадилась. Да, там, там какая-то такая схема, что тут даже, ну я не беру, мы же не можем до да, всех взять, вот допустим там, грубо говоря, четыре министра пришли, да, и все четыре такие плохие, да. Ну наверняка там есть, ну пусть хотя бы два, ну мы условно, да, будем говорить. Ну, просто они попадают в такую систему, что из Да им не дают возможности. Да, извне на них идет давление. Или ты делаешь так, как мы тебе говорим, да, то есть ты идешь вот там и делаешь это. Ну, либо же у тебя будут серьезные проблемы. То есть тут по-честному, тут надо менять вот что-то там. Вот На жаль, вся схема працює уже руками. Да. хочется верить, что это все изменится в нашей стране, Не сьогодні. Ну, не, к сожалению, це так, це не зараз. Давайте тоді подивимося, чи будуть відповіді Росії, чи дадуть нам додаткові дозвіли, додаткове озброєння, зокрема ракети, для того, щоб а, ми могли відповідати ворогу за все те, що вони коять з нами ну, щодня. Ну, помощ йде. У мене по картам дійсно, допомога йде. вона навіть на ній Она идет, и смотрите, что-то она быстро идет. Ну, то есть идет она. Может, конечно, не в таких количествах, да, чего-то больше, чего-то меньше, чем нам хотелось, но она все равно идет. Вот, тебя предупреждают. Опять те же карты выпали. На Киев, Киев, Дамба, Киев, Дамбы, центр города Киев, Дамба. Ну, Дамба это не только Киев, я думаю, Дамба вода. енергосистема. Около води, що там, може бути, таке переміщення. Ну, то есть тобто, опасна, mm -hmm. висела такая она висит она остается Розслаблятися не варто, бачимо, що дійсно досить напружений місяць за місяцем, але все ж будемо вірити, що буде це рішення, тим більше ви вже. Кажется, про то, что действительно есть такая вероятность, и есть шанс, что введутся изменения, которые будут на лучшее для нас, ждем безнапорно. А ну, может быть, сначала Алена, не на краще да, вот остановка, да, ну, потому угу. что здесь такое. Но оно все равно что-то, оно потом вот, оно, оно меняется. Вот все равно они, конец, они показывают один. И даже если там да, мы смотрим с точки зрения вот как глобальная система, она, собственно, те, которые стоят за Трампом, это же ну они в своих интересах работают еще раз то есть им тут далеко да, как к сожалению на конфликт как они называют в Украине им надо выполнять свои глобальные планы потому что по раскладу четко они четко знают что грядут природные ката вот эти катастрофы которые вот они наступают и ну, 2026 год это уже как бы, ну, может быть даже такая начало активной фазы и они пытаются здесь эм, под себя как-то все перестроить, но все равно у них это не получится. Но ну, не получится это. это. как бы новое после, я уже говорила на своем канале, что после природных катаклизм наступает новая эпоха. Ну, грубо говоря, смена. Когда вот эти темные силы, вот это все, оно уходит. Ну, мы уже видим, что они розпочали активную деятельность, маю на увазе, природные катаклизмы выруют світом. Ну да, это, но это только начало. И это не один год они будут, они будут несколько лет. Но, к сожалению, это действительно страшные, серьезные катаклизмы, потому что я слышала на одном канале, я не помню, кто это говорил, что ну, такие катаклизмы, когда, да, определенные страны, они просто могут исчезнуть с лица Земли, и когда так он интересно сказал, что когда люди могут оказаться в эпицентре этого события в определенной стране, что они говорят, что лучше бы у нас была война, понимаете? То есть я к тому веду, что настолько это жестко, что ну вот, война, к сожалению, да, сколько мы людей потеряли, еще мы теряем самое дорогое, что у нас есть. Но это такое вот для некоторых стран это всегда ну, очень жестко. Украину це не зачепать. Ну так в том числе, почему идет война за в Украине? Потому что Украина находится. Украина и рядом, да, территории. Вот как там Румыния, я смотрела, Болгария, страны Балтии, туда выше. Они пласт, да, такой, который, ну, ну могут быть, огрозки, да, могут быть какие-то, но ну, это не то, что, знаете, там... Вода, цунами там проще. Там, десь сейсмічні опасні території, там да. так, було, вже росла, бачимо, що постаново. і вулкани зараз вирують не в одній країні, прокидаються. Тому, звісно, страшно уявити, що, що це може бути, яких масштабів воно може досягти. Хочеться вірити, що вдасться цього уникнути, тому що будь-які смерті в незалежності в яких країнах дуже дуже не хочеться. Ну, це да. переживав, тому що це глобальне переселення, так? Я вже ну, да, говорила, коли Україна і сусідні країни будуть приймати біженців. Уже ж говорила бо там теж ну, будуть приймають з Європи біженців. А це перспектива з кількох років? жестко, ну, но оно уже сигналом стал вулкан, извержение вулкана на Дальнем Востоке. Вот это вулканы, смотрите, но ну, оно потихоньку, да, там вот в Турции было землетрясение, где там Среднеазиатский район, Афганистан там было, а это что-то вот оно начнет. Ну, вроде как 26-й год, там по картам быстрые карты идут. Ну, это такая, что ну, непредсказуемо, да, оно болит. Ну, быстрое. Угу. Это не значит, что вот оно прошло, да, и вот, допустим, будет затапливать, и оно затопило, подтопило часть территории, и вроде все, оно будет дальше, дальше, дальше поглощать территорию. Распавсюдживаться. Я дуже вдячна вам, пані Олено, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Звісно, хотілось би, щоб більше позитивних тем ми піднімалися і були відповіді, які більше дають надії. Але тим не менш, ми для того, щоб говорити правду, якою вона є на сьогоднішній день. Вона така. Тому любі наші глядачі, попри все, давайте не втрачати віри, робити все можливе, щоб наблизити нашу перемогу, а саме не забувайте про свої донати. Не забувайте про людяність лишатися до, добрими людяними по відношенню до інших людей, які вас оточують, і це повернеться і вам з Торицею. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, підписуйтесь на Ютуб канал нашої прекрасної гості. Писланка знайдете нижче під цим відео. Лишайте свої коментарі, вподобайки і бережіть себе. Мирного тихого дня усім. До побачення. До побачення.